Добрый день, уважаемые коллеги. Мы с Мариной Анатольевной Галовой, проректором Коми Республиканского института развития образования, рады вас приветствовать на сегодняшней встрече. Сегодня мы открываем цикл обучающих мероприятий по вопросам оценки муниципальных механизмов управления качеством образования. Мы очень рады, что вы нашли время и возможность принять участие в нашей сегодняшней очень важной встрече. Я думаю, что вы знаете, уважаемые коллеги, что Рособорнадзором в рамках формирования единого образовательного пространства в части управления качеством образования уже на регулярной основе, по-моему, 4 года проводится оценка региональных механизмов управления качеством образования. И по результатам данной оценки, а это достаточно такой многоаспектный анализ множества показателей, характеризующих региональную систему образования, выстраивается рейтинг регионов по основным вопросам системы образования, как общего, так и среднего профессионального. Надо отметить, что по результатам последних вот таких региональных оценок Республика Коми занимает достаточно неплохие позиции в последние несколько лет. И, безусловно, в этом есть и заслуга муниципальных органов управления образования. В прошлом году коллеги из 8 муниципальных образований, не дадут соврать, впервые в рамках пилота была проведена апробация муниципальных механизмов управления качеством образования. Результаты, конечно, заставляют нас задуматься и выстраивать соответствующую работу. И в этом году впервые Рособорнадзором организована уже масштабная в штатном режиме оценка муниципальных механизмов управления качеством образования. Это достаточно серьезный вопрос, серьезные данные, очень множество показателей. И очень важно от того, как мы с вами, уважаемые коллеги, отнесемся к подготовке и проведению этой оценки, очень многое зависит. Как я уже сказал, множество показателей в ходе данной оценки будет анализироваться, и мы вот этот цикл обучающих мероприятий как раз разбили на группы показателей, над которыми мы с вами будем работать. В целом оценка муниципальных механизмов управления качеством образования будет осуществляться в течение июля-августа. В сентябре уже все необходимые данные в адрес федерального оператора, а это Федеральный институт оценки качества образования, будут направлены. И, соответственно, так же, как в отношении региональных систем управления качеством образования, также будут выстраиваться и рейтинги муниципальных органов управления образованием. Поэтому, уважаемые коллеги, я прошу очень серьезно, очень, так скажем, внимательно отнестись к этой оценке. От того, как мы с вами выстроим работу, как мы с вами данные все аналитические материалы предоставим ФИОКа, будет очень многое зависеть, в том числе в части оценки и муниципалитетов, и регионов в целом. Я хочу предоставить слово Марине Анатольевне, чтобы сегодняшнее наше, так скажем, вводное мероприятие, чтобы вы познакомили в целом с концепцией, как это осуществляется и как мы будем дальше работать. Уважаемые коллеги, добрый день. Благодарим Олега Александровича за такое напутствие, за вводное слово. Конечно, очень важно, чтобы мы с вами смогли правильно, грамотно провести вот эту оценку механизмов управления качеством образования наших органов местного самоуправления, муниципальных районов, городских и муниципальных округов Республики Коми. А для этого, конечно, мы должны будем выполнить те требования, которые задает нам Федеральный институт оценки качества образования. Как мы с вами знаем, основной концептуальной основой для проведения оценки механизмов управления качеством образования будет выступать те методические рекомендации, которые направлены нам ФИОКа. Они будут также переданы в каждое управление образования вместе с теми критериями оценки, по которым оценка будет проводиться в этом году. 8 муниципалитетов, как Олег Александрович сказал, в прошлом году принимали участие в оценке механизмов управления качеством образования. В этом году есть некоторые изменения, связанные с теми направлениями, по которым будет проводиться оценка механизмов управления качеством образования. Основанием для организации оценки выступает письмо Рособорнадзора, которое мы получили. И в этом письме обозначен срок, как уже Олег Александрович сказал, что в сентябре мы должны все
материалы итоговые по результатам оценки направить непосредственно в ФИОК. Итак, сегодня можно говорить о том, что существует определенная проблема, которая связана с низкой степенью вовлеченности отдельных муниципальных органов управления образованием в процессы оценки качества образования на муниципальном уровне. Каковы основные причины этого? Ну, во-первых, конечно, это то, что у нас с вами существует значительное разнообразие образовательных организаций. Есть образовательные организации городские, сельские, крупные, малокомплектные. В разных организациях существуют различные запросы на получение образования, и это предполагает вариативность применения управленческих моделей. Также можно говорить о том, что достаточно сложны те механизмы, которые используются для анализа образовательных результатов обучающихся. Разнообразие оценочных процедур, недостаточно у нас с вами квалифицированных специалистов по анализу интерпретации результатов оценочных процедур. Также недостаточно методическая проработанность механизмов использования данных оценки качества образования для принятия управленческих решений. И недостаточно вовлекаются муниципальные органы управления образованием в процессы оценки качества образования. В связи с этим и была поставлена задача провести вот такую оценку механизмов управления качеством образования органов местного самоуправления, и даны рекомендации по использованию результатов этой оценки. Уважаемые коллеги, если у вас по ходу будут появляться вопросы, вы можете их писать в нашем чате, вы можете писать их на вкладочку «Вопросы». На данный момент с нами работают уже 23 участника нашего вебинара, и мы, конечно, будем готовы с вами совместно проблемы выявлять и решать. Основаниями для оценки выступает паспорт национального проекта образования, мероприятие федерального проекта «Современная школа». И вот обратите внимание, это пункт 9 постановления Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации 10 февраля 2021 года о ходе реализации национального проекта образования. Целью оценки механизмов управления качеством образования органов местного самоуправления является выявление степени сформированности и эффективности функционирования систем управления качеством образования. Но при этом обращают наше внимание разработчики методики. Проведение оценки предполагает не только выявление тех методов, процедур и инструментов, которые будут обеспечивать получение данных о состоянии системы образования на муниципальном уровне, но и реализацию комплекса мер, которые будут направлены на повышение качества образования в муниципалитетах и в регионе в целом. На данном слайде представлены задачи оценки механизмов управления качеством образования органов местного самоуправления. Задачи связаны с тем, чтобы выявить проблемные зоны в управлении качеством образования на муниципальном уровне для последующей организации деятельности по их совершенствованию. Действительно, методика выстроена таким образом, что проблемные зоны, они определяются. И те 8 муниципалитетов, которые участвовали в оценке в прошлом году, они для себя эти проблемные зоны выявили. А также задачей оценки является выявление основных факторов, которые влияют на эффективность муниципальных механизмов управления качеством образования. Также важной задачей является определение степени связи между региональными и муниципальными системами управления качеством образования на основе анализа тех результатов, которые мы получили при оценке региональных механизмов и муниципальных механизмов управления качеством образования, о чем как раз Олег Александрович говорил. И еще одна важная задача – это выявление лучших муниципальных практик управления качеством образования для того, чтобы этот опыт мы могли тиражировать. Уважаемые коллеги, по рекомендациям ФИОКа оценка будет выполняться на основе следующих групп данных. Это, во-первых, данные о механизмах управления качеством образования, которые используются вами на муниципальном уровне. Во-вторых, это данные об условиях осуществления образовательной деятельности в образовательных организациях. Далее, это данные о качестве подготовки обучающихся. Это могут быть иные данные, которые характеризуют образовательный процесс и результаты образовательной деятельности образовательных организаций. И также это контекстные данные по муниципалитетам и по отдельным образовательным организациям. ФИОКа определяет следующие общие подходы к проведению оценки. Но прежде всего мы говорим о том, что оценка будет проводиться по результатам экспертизы документов и материалов, размещенных по ссылкам, представленным муниципалитетами. Коллеги, обращаю ваше особое внимание на это. То есть по каждому критерию необходима будет ссылка на конкретный документ. Об этом дальше мы с вами будем говорить, какие виды документов могут быть, какие существуют требования к их содержанию и так далее. Но вот по каждому критерию оценки должен быть свой документ, и этот документ должен быть размещен либо в открытом доступе, может быть, на сайте
вашего управления образования. Может быть, он размещен в закрытом доступе, но ссылка должна быть доступна для открытия экспертами, чтобы эксперт мог ознакомиться с содержанием вашего документа и его оценить. Второе положение. Оценка осуществляется не для проверки соблюдения формальных требований, а для того, чтобы проанализировать те материалы, которые вы представите, и чтобы вы могли получить рекомендации по совершенствованию той или иной системы управления качеством образования. В-третьих, оценка позволяет нам выявить те показатели, которые могут привести к негативным последствиям для различных категорий участников образовательных отношений и, как следствие, для системы образования в целом. И вот к наличию таких показателей в системе привлекается особое внимание специалистов, которые ответственны за образовательную политику, потому что именно они оказывают негативное воздействие на построение объективной системы управления качеством и создают дополнительные риски принятия неэффективных управленческих решений. И четвертое основное положение, то, что оценка проводится обязательно с учетом специфики муниципалитета и региона в целом. Уважаемые коллеги, ФИУКа рекомендует осуществлять оценку на основании следующих 5 этапов. Первым этапом является определение и назначение специалистов, привлекаемых к организации проведения оценки. Какие-то специалисты, группа специалистов, об этом далее я тоже расскажу. Второе – это подготовка всех категорий участников оценки. Вот мы с вами сегодня начинаем как раз подготовку тех муниципальных организаций, которые будут участвовать в оценке. Третий этап – это этап сбора данных. То есть это непосредственно заполнение форм сбора первичных данных, куда вы вносите ссылки на размещенные вами документы. Четвертым этапом будет выступать экспертиза. То есть специальные люди, региональные эксперты будут обрабатывать и заполненные вами формы сбора первичных данных и осуществлять анализ полученной информации, рассчитывать показатели. И пятый этап – это этап предоставления результатов, то есть первичных результатов, статистических и аналитических сведений по итогам экспертизы. Итак, какие же специалисты у нас будут привлекаться к оценке? Во-первых, это региональный координатор. В регионе он, как правило, один, и именно региональный координатор взаимодействует с федеральным координатором проекта, с отраслевыми отделами регионального органа исполнительной власти в сфере образования. И региональный координатор также осуществляет и экспертную деятельность и формирует итоговые результаты оценки. В 2020 году таким региональным координатором выступала я, Габова Марина Анатольевна. Ну, возможно, в этом году тоже все так и останется. Далее, следующая категория специалистов – это муниципальные организаторы. То есть в каждом муниципалитете обязательно должны быть определены муниципальные организаторы. Возможно, один организатор, возможно, два организатора. То есть вы смотрите сами, там, как у вас графики отпусков. Если кто-то выходит в отпуск, значит, кто-то должен подхватить, заменить этого человека. И работа не должна останавливаться на период отпусков. То есть муниципальные организаторы – это те люди, которые заполняют формы сбора первичных данных по всем направлениям оценки. И далее к работе приступают региональные эксперты, которые осуществляют обработку заполненных форм сбора первичных данных и проводят анализ соответствия представленных данных критериям оценки. Достоверность результатов оценки обеспечивается за счет того, что эксперты отбираются из числа кандидатов в соответствии с установленными требованиями. Требования достаточно высокие, это и опыт работы, и опыт проведения экспертиз, и, как правило, наличие степени либо звания ученого. Во-вторых, это то, что обязательно проводится подготовка и консультационная поддержка экспертов во время обработки результатов оценки. Также осуществляются механизмы контроля результатов оценки и в необходимых случаях при расхождении баллов привлекается третий эксперт, в роли которого выступает как раз вот региональный координатор. И именно третий эксперт делает выводы в тех случаях, когда серьезное расхождение баллов у других экспертов возникает. И также достоверность осуществляется за счет того, что сопоставляются результаты оценки муниципальных механизмов управления качеством образования с результатами региональной оценки. Вот здесь, коллеги, советы для вас, как вы можете использовать результаты оценки. Ну, во-первых, конечно, результаты оценки применяются для того, чтобы сформировать единые подходы к управлению качеством образования в республике в целом.
Также результаты оценки могут использоваться для того, чтобы встроить ваши муниципальные системы управления качественным образованием в нашу единую региональную систему и выстроить такую своеобразную управленческую вертикаль. Очень важно, что мы с вами использовать результаты можем для того, чтобы совершенствовать региональные и муниципальные механизмы управления качественным образованием по всем направлениям. Также результаты оценки будут использоваться для организации методического сопровождения органов местного самоуправления для того, чтобы повышать эффективность механизмов управления качественным образованием. А также результаты оценки мы используем для того, чтобы выявить и распространять лучшие практики управления качественным образованием на муниципальном уровне и на уровне образовательной организации. Мы уже по итогам прошлого года, по итогам участия 8 муниципалитетов, такие лучшие практики выявили, и коллеги демонстрируют их уже на республиканском уровне. И вот буквально завтра на нашем международном методическом семинаре «Эффективный учитель для эффективной школы» у нас будут принимать участие коллеги из Печоры, коллеги из Воркуты, коллеги из Ухты, да, то есть будут представлять свой муниципальный опыт, свою лучшую практику. И, конечно, результаты оценки мы используем для того, чтобы была возможность использовать инфраструктуру и кадровый потенциал муниципальных систем образования, в том числе через организацию сетевого взаимодействия. И мы привлекаем успешный опыт для того, чтобы эти коллеги принимали участие, например, в наших образовательных программах, в реализации курсов повышения квалификации, семинарах и вебинарах. Так, уважаемые коллеги, вот таким образом мы представили основные подходы к организации оценки муниципальных механизмов управления качеством образования. Есть ли у вас вопросы по данной части, по организационной части? А далее мы поговорим уже о содержательных аспектах, о критериях оценивания и направлениях оценки в 2021 году. Коллеги, во вкладочке «Вопросы» я сейчас загляну. Так, хорошо. Сыктывкар с нами присутствует, мы очень рады. Коллеги, есть ли у нас вопросы? Вообще, конечно, вы в чате можете обозначить. Олег Александрович спрашивал, из каких муниципалитетов у нас коллеги представлены. Потому что если вы не регистрировались на платформе ProofMe и не указывали конкретное местоположение, система вас может определить как угодно. Да? Кто-то у нас там как будто бы в Санкт-Петербурге находится, кто-то еще где-то в каких-то других регионах. Но на самом деле мы понимаем, что вы все присутствуете здесь, на территории нашей республики. Итак, если вопросов нет, тогда мы переходим к нашему следующему разделу и поговорим о тех критериях оценивания и направлениях оценки муниципальных механизмов управления качеством образования, которые предлагает ФИОКа нам в 2021 году. Критерии оценки были разработаны в соответствии с поручением заместителя председателя правительства Российской Федерации Татьяны Александровны Голиковой от 14 января 2020 года с учетом положений федерального закона о внесении изменений в отдельные законодательные акты Российской Федерации по вопросам контроля за эффективностью и качеством осуществления переданных органам государственной власти субъектов Российской Федерации полномочий. При этом критерии оценки разработаны на основе критериев оценки механизмов управления качеством образования в субъектах Федерации, и это обеспечивает единство подходов и требований к оценке эффективности всех уровней управленческой вертикали и позволяет определить степень связи между региональными и муниципальными системами управления качеством образования на основе того, что мы будем соотносить результаты оценок региональных и муниципальных механизмов управления качеством образования. Да, очень хороший вопрос от Управления образования УСИНСКа. Приказ Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми об организации мониторинга качества образования обязательно будет. В ближайшее время он будет доведен до всех муниципалитетов. Ну и при этом оценка будет проводиться по двум показателям, механизмам, которые представлены в виде 8 направлений или систем. В прошлом году тоже было 2 показателя, 2 механизма и 8 направлений систем, но в этом году есть некоторые изменения. И несколько муниципалитетов у нас принимало участие в обсуждении этих критериев оценки, и я вижу, что некоторые наши предложения, они были разработчиками учтены, в частности, подготовлены очень достаточно конкретные методические рекомендации по каждому из направлений. Итак, на данной схеме представлены вот все эти 8 основных направлений. 2 ряда механизмов. Это механизмы управления качеством образовательных результатов и механизмы управления качеством образовательной деятельности. Вот они в красных прямоугольниках выделены. И по каждому из них по 4 системы.
механизмам управления качеством образовательных результатов отнесена система оценки качества подготовки обучающихся, система работы со школами с низкими результатами обучения или школами, функционирующими в благоприятных социальных условиях. В прошлом году тоже было такое направление. Система выявления, поддержки и развития способностей и талантов у детей и молодежи, тоже в прошлом году это направление было. Система работы по самоопределению, профессиональной ориентации обучающихся, тоже это направление было. И вторая группа – это механизмы управления качеством образовательной деятельности. Сюда включается система мониторинга эффективности руководителей образовательных организаций, тоже это направление было в прошлом году. Система обеспечения профессионального развития педагогических работников. Вот здесь мы видим некоторые изменения, два направления слились в одно. Там было по методической работе и по качеству профессионального обучения педагогов. Далее система организации воспитания обучающихся, тоже в прошлом году это направление было. И появилось совершенно новое направление – это система мониторинга качества дошкольного образования. Ранее это не диагностировалось. А было еще отдельное направление по объективности проведения олимпиад и оценки качества образования. Это направление объединилось с самым первым – системой оценки качества подготовки обучающихся. То есть вот такие некоторые изменения произошли содержательные в тех критериях, по которым будет проводиться оценка управления качеством образования. И, коллеги, обращаю внимание, что точно такие же направления оценки будут и для региональных механизмов управления качеством образования. Здесь представлена схема, которая отражает разбивку в процентном соотношении по направлениям. Да, всего можно получить 902 балла максимум. И вот здесь представлена структура итогового балла. Больше всего 17% у нас занимает оценка качества подготовки обучающихся и система организации воспитания обучающихся. Чуть меньше 16% отдается на систему выявления, поддержки и развития способностей и талантов у детей и молодежи. Ну и остальные направления, они имеют меньший вес. Так, коллеги, вот по таким направлениям, по таким критериям будет проводиться оценка. При этом каждый из 8 направлений, оно представлено в виде совокупности позиций оценивания, которые определяют реализацию полного управленческого цикла. При этом разработчики методики отмечают, что полный управленческий цикл включает в себя следующие компоненты. Это цели, это показатели, это методы сбора и обработки информации, это мониторинг показателей, анализ результатов мониторинга, адресные рекомендации по результатам анализа, меры и мероприятия, управленческие решения и анализ эффективности принятых мер. Кто в прошлом году у нас участвовал, те же самые были компоненты управленческого цикла, по каждому из которых свои критерии, и по каждому из них необходимо представить конкретные документы, ссылки на эти документы. И далее, коллеги, мы подробно сейчас остановимся на каждом компоненте управленческого цикла муниципальной системы управления качеством образования. И обращаю внимание, что практически идентичные компоненты, они представлены и в региональной системе оценки качества образования. Так, коллеги, есть ли какие-то вопросы на данном этапе? Так, видим, что-то у нас появляется, какие-то вопросы. Кто будет участвовать в этом году? В этом году будут участвовать все 20 муниципалитетов. Материалы вебинара мы направим вам в управление образования. На сайте в открытом доступе размещаться они не будут. Так, коллеги, есть ли еще вопросы на данный момент? Так, если вопросов нет, тогда мы переходим к изучению подробно каждого компонента управленческого цикла и к тем требованиям, которые предъявляются к документам, которые будут иллюстрировать их реализацию. Управленческий цикл представляет собой систему поэтапно выполняемых действий. Эти действия закрепляются в соответствующих документах. Направлена эта система на выявление дефицитов при помощи конкретных инструментов и также их устранение при помощи конкретных мер, разработанных на основе этих дефицитов. Но для того, чтобы управление осуществлялось эффективно, мы должны с вами понимать, что должны присутствовать все компоненты управленческого цикла, да, то есть чтобы был полный управленческий цикл. И вот здесь все эти 9 компонентов представлены на схеме, причем обозначается, да, что цели, показатели и методы сбора и обработки информации –
Это такие концептуальные документы должны представлять эти компоненты управленческого цикла. Мониторинг показателей, анализ результатов мониторинга и адресные рекомендации по результатам анализа – это процессуальные документы. И, наконец, третий блок – это анализ эффективности принятых мер, управленческие решения, меры и мероприятия – это документы управленческого характера. Итак, первый компонент управленческого цикла – цели. На начальном этапе необходимо определить муниципальные цели по направлениям, по каждому из направлений и перечень задач поставленных целей. Коллеги, обращаю ваше внимание, да, что все эти компоненты должны быть по каждому из 8, которые мы с вами озвучили, да, в предыдущем блоке вопросов. При этом существует требование, что выдвигаемые цели должны быть реалистичными, то есть они должны быть достигаемыми, должны быть конкретными и обязательно должны иметь обоснование. Это вот жесткое такое требование в этом году предъявляется. То есть каждая цель должна иметь обоснование. Что понимаем под обоснованием? Какой-то описательной части с указанием выявленной проблемы на основе ранее проведенного анализа, либо обоснование выявления каких-то предпосылок для выдвижения данной цели. Оцениваться будет наличие цели, один из показателей, да, то есть ссылка должна быть на конкретный документ, обоснование цели должна быть ссылка на документ, в котором идет обоснование цели, и, соответственно, муниципальные цели, региональные цели, здесь идет уже ссылка на региональную программу управления качеством образования и на вашу муниципальную программу управления качеством образования, да, чтобы можно было увидеть, что действительно ваша муниципальная цель, она соотносится с целью региональной. Какой документ должен быть представлен? Это должен быть концептуальный документ, например, это может быть муниципальная программа развития качества образования, это может быть какая-то концепция, которую вы представляете, как раз вот в концепции идет у вас обоснование целей. Это может быть положение, модель, методология и так далее. Да? То есть жесткой регламентации нет по названию и типу документа, но тем не менее этот документ должен содержать не только ваши муниципальные цели и перечень задач, которые необходимы для их достижения, но и обоснование их необходимости на основе ранее проведенного анализа. То есть должна быть выявлена какая-то проблема с учетом особенностей региона нашего в целом, с учетом особенностей вашего муниципалитета и обязательно с учетом актуальных федеральных тенденций. И организаторы отмечают, что для подтверждения соответствия муниципальной цели и региональной цели могут быть представлены как отдельные документы, так и какой-то единый муниципальный документ. По итогам оценки 2020 года организаторы определяют типичные ошибки по представлению документов по каждому из компонентов. И вот здесь мы тоже эти ошибки вам приводим для того, чтобы вы их не повторяли. То есть кто-то прикрепляет приказ о проведении процедур оценки качества образования, либо независимой оценки качества условий осуществления образовательной деятельности. Кто-то прикрепляет приказ о проведении олимпиад школьников. У кого-то это дорожные карты и планы с различными мероприятиями. У кого-то уставные документы о деятельности, например, Центр развития одаренности или Центр профессиональной ориентации. Но я думаю, что вы понимаете, что все это, конечно, не может быть иллюстрацией цели муниципальной системы оценки качества образования. Да? То есть это должен быть концептуальный документ, концепция, муниципальная программа, положение, модель или методология. Второй компонент управленческого цикла – это показатели. То есть после того, как мы с вами определили цель и задачи, мы определяем показатели, которые позволят нам определить достижение этой цели. И показателями здесь могут выступать либо отдельно взятые показатели из общего перечня, либо разработанные перечни показателей по направлению. Да? То есть в качестве ссылок вы можете прикрепить либо документ по каждому отдельному показателю, либо какой-то общий документ, который утверждает перечень показателей. При этом обратите внимание, что ваши показатели обязательно должны соответствовать обоснованной цели, то есть обязательно должны быть ориентированы на измерение тех явлений и процессов, которые в цели указаны. Что будет оцениваться? Будет оцениваться непосредственно наличие самого показателя, либо перечень показателей, будет оцениваться соответствие показателей обоснованной цели и будет оцениваться наличие неэффективных показателей или показателей с негативными последствиями. Я на следующем слайде расскажу, что это может быть. То есть, коллеги, вот получаем по каждому
компоненту несколько баллов. Да? За наличие показателя получаем 1 балл, за соответствие показателя обоснованной цели получаем 1 балл. А вот если у нас с вами обнаруживаются неэффективные показатели или показатели с негативными последствиями, то баллы вычитаются. То есть даже если вы там в целом набрали 500 баллов, у вас могут быть вычтены баллы, если будут обнаружены неэффективные показатели или показатели с негативными последствиями. Итак, что в качестве документа здесь может выступать? Это, опять же, концептуальный документ должен быть. Это может быть муниципальная программа, в которой вы прописываете не только цели и задачи, да, но и показатели, концепция, положение, модель, методология, либо какой-то отдельный документ, который утверждает показатели. При этом документ должен содержать перечень конкретных показателей, которые представляют собой позиции либо параметры оценивания и количественные и качественные результаты оценки. То есть именно те позиции и параметры, которые вы в дальнейшем будете анализировать. При этом показатели должны быть реалистичными, и они должны соответствовать обоснованной цели. И здесь вот представлены типичные ошибки, которые приводили коллеги в прошлом году в документах. Вот, например, прикладывали сведения о проведении мероприятий, планы, дорожные карты, методики, показатели для осуществления, например, выплат стимулирующего характера руководителям образовательных организаций, либо целевые показатели реализации проектов. Ну, понятно, что все это не соотносится именно с целями вашей муниципальной системы оценки качества образования. Итак, какие же могут быть неэффективные показатели или показатели с негативными последствиями? Ну, вот, например, это может быть сравнение средних баллов региональных работ со средними баллами ОГЭ. Либо это может быть расхождение средних баллов по оценочной процедуре в образовательной организации со средними баллами по региону. Либо, например, вот кто-то приводит показатель по подготовке базового уровня, как средний балл ВПР по русскому языку и математике. Конечно, это тоже будет показателем, который ведет за собой негативные последствия. Либо показатель по подготовке высокого уровня, доля участников ВПР, которые имеют средний балл по математике и русскому языку выше, чем средний балл по региону. Или, например, доля выпускников 9 классов, которые имеют итоговые отметки «хорошо» и «отлично». Или коэффициент превышения среднего балла ГИА-9 и ГИА-11. Либо при оценке эффективности руководителей приводятся такие показатели, как распределение численности обучающихся, получивших двойки, тройки, четверки, пятерки. Ну, конечно, вот все эти показатели, они выступают показателями неэффективными, либо показателями с негативными последствиями. Ну, почему их сюда относят именно к этой группе? Вот в методических рекомендациях отмечается, что, например, использование средних баллов по оценочным процедурам не отображает полную картину, поскольку не учитывает особенности распределения конкретных результатов как для массива с незначительным разбросом значений, так и с очень большим средним арифметическое может оказаться одинаковым, да, поэтому показатель неэффективный. А также средний чувствительно к выбросам, то есть результатам, которые резко отличаются как в большую, так и в меньшую сторону от основного массива данных. Либо, например, сопоставление результатов образовательных организаций со средними по региону муниципалитету может демотивировать руководителей образовательных организаций, демонстрирующих результаты ниже среднего. Использование статистики по отметкам по итогам оценочной процедуры без подтверждения объективности этой процедуры на этапе проведения и проверки работ не позволяет нам осуществлять эффективное управление и принимать меры для устранения конкретных проблем. Поэтому подобные показатели, они отнесены к показателям неэффективным, либо имеющим негативные последствия. В методических рекомендациях там приведены еще более подробные перечни подобных показателей, да, которых мы не должны включать в наши концептуальные документы. Так, после того, как мы с вами определили показатели, по которым мы будем проводить оценку, мы должны определить методы сбора и обработки информации по каждому из показателей. И очень важно, что эти методы должны быть описаны. А если мы используем для сбора информации информационные системы, то обязательно должны указать, по каким именно показателям, с помощью каких систем мы это осуществляем. При этом организатор обращает внимание, что различные методики, анкеты, тесты, мониторинговые исследования не являются муниципальными показателями по направлению, а являются методами сбора информации. Что будет оцениваться? Во-первых, да, это должны быть описания метода сбора информации.
Это должны быть описаны методы обработки информации. И если используются информационные системы для сбора информации, это позволяет нам заработать дополнительные баллы. Требования к документу. Это должен быть концептуальный документ. Это может быть та же муниципальная программа, в которой вы все прописываете, и цели, и показатели, и методы сбора и обработки информации. Либо отдельное положение, модель, методология, либо какой-то отдельный документ, который отдельно утверждает именно методы сбора и обработки информации. При этом документ должен содержать в себе описание методов сбора информации, методов обработки информации по каждому из заявленных вами показателей, а также алгоритм либо порядок сбора информации, если сбор информации осуществляется с использованием информационных систем. И указать, по каким показателям, с помощью каких систем и каким образом это осуществляется. В качестве типичных ошибок приводятся обобщенные сведения о методах сбора информации и документы о проведении мероприятий, которые, конечно же, не являются описанием методов сбора и обработки информации. Следующим компонентом и этапом нашей с вами деятельности является непосредственно уже проведение мониторинга. То есть мы осуществляем сбор информации по тем показателям, которые мы ранее разработали, и при помощи тех методов, которые были определены. И далее эта информация обрабатывается. Сведения о проведении мониторинга должны включать в себя обязательно сроки проведения мониторинга и информацию об использовании результатов мониторинга. Вот обратите внимание, что будет оцениваться. Это наличие мониторинга показателей, это наличие сведений о сроках проведения мониторинга показателей, наличие сведений об использовании результатов мониторинга показателей. В отличие от трех предыдущих компонентов управленческого цикла, по данному компоненту у нас должен быть представлен уже процессуальный документ, да, то есть документ, который описывает процесс проведения мониторинга. Это может быть, например, приказ о проведении мониторинга муниципальных показателей, это может быть письмо участникам образовательных отношений о предоставлении сведений по муниципальным показателям, это может быть выгрузка из информационной системы собранными сведениями, да, если вы используете информационную систему, может быть, например, в виде электронных таблиц и так далее. При этом документ обязательно должен содержать сведения о проведении мониторинга показателей, о сроках его проведения, об участниках мониторинга в отношении кого проводится мониторинг, об использовании результатов мониторинга показателей. И ошибки. Это приказ о проведении мониторинговых исследований, процедур оценки качества образования, компетенции учителей и других оценочных процедур. Так, коллеги, у нас появились вопросы по поводу документов регионального уровня. Подобные документы, да, конечно же, есть. У нас разработана региональная программа совершенствования механизмов качества образования на территории Республики Коми до 2023 года. Мы об этом документе рассказывали на наших предыдущих семинарах для муниципальных методических служб. Методические рекомендации, конечно, мы с вами разошлем вместе с материалами нашего сегодняшнего мероприятия. Они к нам в республику поступили, и вот именно на их основе мы с вами проводим нашу сегодняшнюю информационную сессию. Так, приказ о проведении мониторинга и в примере, и в ошибках. Евелина Олеговна, если вы обратили внимание, то в первом случае приказ о проведении мониторинга именно муниципальных показателей, то есть вот тех, которые вы в предыдущем блоке описали. А в разделе «Типичные ошибки» приведен приказ о проведении мониторинговых исследований и процедур оценки качества образования. Да, например, приказ о проведении ВПР. Вот это здесь имелось в виду. Приказ о проведении ГИА. То есть это будет уже не тем документом, который необходимо здесь представить. Так, методические рекомендации, да, обязательно будут. Угу. Так, хорошо. Идем дальше. После осуществления мониторинга мы с вами обязательно проводим анализ той информации, которую мы собрали по каждому из показателей. При этом анализ должен включать не только описательную статистику, но обязательно анализ предполагает выявление дефицитов и выявление факторов, которые влияют на результат анализа, а также важно обратить внимание, да, что выявляются и успешные практики. И оцениваться будет наличие анализа результатов мониторинга показателей, 1 балл можно заработать, использование элементов кластеризации при проведении анализа и выявление факторов, которые влияют на результаты анализа. В данном случае также представляется процессуальный документ. Это может быть, например, анализ результатов мониторинга муниципальных показателей, которые рассматриваются, например, на заседании рабочей группы или еще как-то, да, обсуждается
какое-то общественное обсуждение происходит. И этот документ должен быть обязательно направлен участникам образовательных отношений. Да? Информационное письмо, которое сопровождает ваш анализ результатов мониторинга. При этом документ должен содержать не просто описание статистических фактов, но и те факторы, которые определяют эти результаты. Выявляем не только дефициты, но и успешные практики. И для более глубокого изучения результатов можно использовать элементы кластеризации. То есть мы можем упорядочивать объекты в однородные группы по ряду признаков. Да, например, школы с низкими результатами обучения, да, школы, которые функционируют в неблагоприятных социальных условиях, школы в поселениях городского типа, да, школы в поселениях сельского типа. Вот таким образом можно эти кластеры выстраивать. При этом в качестве типичных ошибок приводятся документы о проведенных мероприятиях, дорожные карты, в которых обозначено только проведение анализа, но самого анализа нет, результатов этого анализа. И обращаем внимание, что если вы распределяете результаты только по образовательным организациям, это не будет являться кластерным анализом. То есть обязательно должны быть какие-то однородные группы по ряду признаков выделяться в качестве вот этих вот кластеров. Итогом проведения анализа по каждому из показателей будет выступать разработка адресных рекомендаций. При этом эти рекомендации могут также включать в себя сведения об использовании успешных практик, которые вы выявили по результатам мониторинга. И кроме рекомендаций, вы также можете разрабатывать различные методические материалы, которые основаны на результатах анализа. Что будет оцениваться? Это непосредственно наличие этих рекомендаций материалов, это обязательно адресность этих рекомендаций материалов, да, то есть они должны быть не просто носить какой-то обобщенный характер, а должны быть рекомендованы именно конкретной, допустим, группе образовательных организаций, да, либо конкретным участникам образовательных отношений, да, например, рекомендации учителям математики, рекомендации директорам школ, да, рекомендации, может быть, там, руководителям, классным руководителям, например. И также, конечно, мы должны с вами учитывать результаты анализа при разработке рекомендаций и материалов. В качестве документа здесь выступает процессуальный документ, например, адресные рекомендации, которые рассмотрены были вами на общественном совете, либо на рабочей группе, да, то есть, опять же, обсужденные, да, представленные на общественное обсуждение. Обязательно эти адресные рекомендации должны быть направлены участникам образовательных отношений. Также это могут быть рекомендации по использованию успешных практик, которые рассмотрены, например, на общественном совете, на рабочей группе, и материалы, размещенные в открытом доступе, либо направлены участникам образовательных отношений. Ну, конечно, проще всего разместить данные рекомендации на сайте управления образованием, да, и направить в организацию письмо о том, что такие-то материалы размещены там-то, там-то, ссылочка такая-то, такая-то, используйте так-то, так-то. Да? То есть какие-то рекомендации по использованию рекомендаций. Ну, масло масляное, но тем не менее, да, участники образовательных отношений должны понимать, что они с этими рекомендациями дальше смогут делать. А при этом документ должен содержать в себе конкретные рекомендации конкретным участникам образовательных отношений. То есть это могут быть школы, которые отнесены вами к определенному кластеру, рекомендации руководителям, педагогам, родителям и так далее. При этом, обратите внимание, рекомендации должны быть направлены на устранение тех дефицитов, которые вы выявили в ходе проведения анализа результатов мониторинга. Также это рекомендации по использованию успешных практик, которые позволят всем другим достичь более высоких результатов, и различные методические материалы, которые вы разрабатываете по итогам проведенного анализа. Ну, здесь в качестве типичной ошибки приводится, что это могут быть какие-то обобщенные рекомендации, в которых отсутствует адресность и конкретность. После проведения анализа и разработки адресных рекомендаций мы с вами принимаем меры и проводим мероприятия, которые направлены на совершенствование того или иного направления, по которому мы проводим с вами оценку. И вот те документы, которые представляете вы для оценки, они должны содержать сведения о сроках реализации этих мер или мероприятий, сведения об ответственных за реализацию мер и мероприятий и об участниках мероприятий. И вот именно это как раз и будет выступать в качестве показателей для оценки вашей деятельности по представленным мерам и мероприятиям. То есть наличие мер мероприятий, наличие сведений о сроках реализации и наличие сведений об ответственных и участниках. Здесь уже эта группа компонентов управленческого цикла представляется документами управленческого типа. То есть это может быть приказ о проведении мероприятий, это может быть письмо о проведении мероприятий, которое вы направляете непосредственно участникам мероприятия. Это может быть утвержденный комплекс мер или дорожная карта с перечнем мер мероприятий.
Это может быть утвержденный план, например, по устранению выявленных в ходе проведения анализа недостатков. Это может быть программа проведения мероприятия, обязательно подписанная, да, утвержденная. Это может быть подписанная повестка, подписанный протокол проведения мероприятия и так далее. То есть документы должны быть также и не просто представлены, но они должны быть утверждены кем-то, подписаны, да, согласованы. Документ должен содержать в себе сведения о тех мерах или мероприятиях, которые вы провели, сведения о сроках реализации этих мер и мероприятий и об ответственных и об участниках. Вот в качестве типичных ошибок приводится новостная лента с сайта. Мы по этому поводу в прошлом году с организаторами даже поспорили о том, что в принципе ведь в новостной ленте сайта вы можете разместить и информационное письмо прикрепить, да, и может быть и отчет о проведении мероприятий проведен. Ну вот организаторы говорят, что новостная лента сайта, ссылка убегает, часто еще настройки на сайте бывают такие, да, что новости через какое-то время с сайта исчезают, и ссылка получается нерабочей. Да, поэтому вот не рекомендуется новостные ленты с сайта использовать в качестве ссылок на представленные документы. Новостные ленты социальных сетей тоже не принимаются. Дорожные карты либо комплексы мер, разработанные без учета анализа, мониторинга муниципальных показателей, тоже являются ошибочным документом. Либо когда представляются документы, которые являются концептуальными, то есть те, которые должны были быть прикреплены к целям, к показателям, и прикрепляются они здесь в мерах и мероприятиях, это тоже является ошибкой. То есть здесь должен быть именно управленческий документ, а не документ концептуальный и не процессуальный. По итогам проводимых мероприятий и принятых мер муниципалитеты принимают управленческие решения, которые также должны в себя включать сведения о сроках реализации, об ответственных и об участниках. И здесь оценивается непосредственно само наличие управленческих решений, можно 1 балл заработать, наличие сведений о сроках реализации управленческих решений 1 балл и наличие сведений об ответственных и участниках. Здесь также представляется документ управленческого характера. Это может быть, например, нормативный правовой акт, который должен содержать в себе сведения о принимаемых управленческих решениях, в том числе и о поощрении участников тех или иных мероприятий, да, о сроках реализации управленческих решений, об ответственных и об участниках. Ошибочным является представление аналитических материалов и мероприятиях, отчеты о принятых мерах. Отчеты будут в следующем компоненте требоваться, а именно анализ эффективности принятых мер. Завершающее звено управленческого цикла – это анализ эффективности принятых мер. И этот анализ должен быть представлен в виде описания тех мер, тех мероприятий, тех управленческих решений, которые проводились, которые были приняты. И он должен в себя включать сведения о сроках проведения анализа эффективности принятых мер и проведенных мероприятий и выводы по каждому из них. Вот в качестве итога проведения такого анализа будет выступать определение проблемы, какой-то новой уже проблемы, либо той, которую вы так и не смогли решить за осуществленный управленческий цикл. И эта проблема будет ложиться в основу при формировании уже нового управленческого цикла. Что анализируется, оценивается? Это наличие анализа эффективности мер мероприятий, это наличие сведений о сроках проведения анализа эффективности мер мероприятий и определение проблемы по итогам проведенного анализа. Здесь также представляется вами управленческий документ. Это может быть отдельно проведенный анализ, это может быть отчетный документ, но при этом важно, чтобы в нем были представлены результаты проведения мер и мероприятий. Также должны быть представлены сведения о динамике замеряемых показателями явлений и процессов. То есть вот те показатели, которые вы определили во втором компоненте управленческого цикла. Также документ должен содержать в себе сведения о сроках проведения анализа эффективности мер мероприятий. И итогом проведения анализа эффективности принятых мер является определение проблемы, которая ляжет в основу обоснования новой муниципальной цели при выстраивании нового управленческого цикла. В качестве типичных ошибок представляется то, что кто-то предлагает только статистические данные по результатам проведенных мероприятий без анализа, кто-то предлагает только анализ эффективности отдельных мероприятий, а не всего комплекса.
У кого-то представлены концептуальный документ, анализ результатов процедуры оценки качества образования, либо отчет о самообследовании учреждений. Конечно, это будет являться ошибкой. Итак, вот таким образом такие требования предъявляются к тем документам, которые мы с вами должны будем представить по каждому из компонентов управленческого цикла, по каждому из 8 направлений. При этом реализация первых 3 компонентов управленческого цикла возможна через разработку концептуальных документов, да, то есть это у нас цели, это у нас показатели и это методика, да, проведения мониторинга. А далее 3 компонента осуществляются через сбор и обработку данных о текущем состоянии системы образования, то есть через процессуальный документ, это непосредственно проведение самого мониторинга, это анализ результатов мониторинга и разработка адресных рекомендаций. И 3 компонента реализуются через принятые муниципалитетами подходы. Представляет собой принятие и исполнение управленческих документов. Вот, коллеги, обращаю ваше внимание, что для того, чтобы получить максимальные баллы по каждому из направлений, мы должны показать полный цикл управления. То есть от построения стратегии, да, вот муниципальных целей до проведения соответствующих измерений и использования результатов этих измерений для того, чтобы повышать в дальнейшем эффективность управления. Итак, коллеги, ваши вопросы. Далее мы с вами будем уже конкретно рассматривать каждый из 8 направлений. Так, сейчас в вкладочке вопросы посмотрим, есть у нас что-то. Будут ли разработаны единые показатели мониторинга по Республике Коми? Показатели мониторинга будут разрабатываться по реализации региональной программы совершенствования механизмов качества образования, но в муниципалитетах у вас все равно будут несколько иные показатели. Так, в прошлом году 8 муниципалитетов участвовало. В этом году, еще раз повторяю, будут все 20 муниципалитетов. То есть отбора уже никакого не будет, все будут участвовать в процедуре оценки. Так, есть ли еще вопросы? Пожалуйста, задавайте. Сроки проведения. Угу. Так, сейчас ответим на этот вопрос. Итак, мы в начале нашей встречи говорили о том, что до конца сентября мы должны будем представить уже результаты непосредственно ФИОКа. Сама оценка муниципальных механизмов управления качеством образования будет проводиться в июле-августе. В июне у нас будет проходить серия семинаров обучающего характера для того, чтобы мы с вами успешно могли данную оценку пройти. Вот, начинается эта серия уже сегодня. Далее мы вас приглашаем всех принять участие в рамках международного методического семинара «Эффективный учитель для эффективной школы» 20 мая в информационной сессии создания муниципальной инфраструктуры, поддержки школ с низкими результатами обучения и школ, функционирующих в неблагоприятных социальных условиях. Здесь будет представлен также и опыт одного из муниципалитетов. И мы будем говорить о том, как мы можем привлекать для создания муниципальной инфраструктуры те субсидиарные сущности, которые сейчас создаются у нас в республике. Кванториум, точки роста, Академия юных талантов. Будет у нас руководитель Академии присутствовать также на нашей информационной сессии. То есть 20 мая, пожалуйста, приходите. Так, сейчас я ссылочку на международный семинар вам скину в чат, чтобы вы могли ознакомиться непосредственно с программой и подключиться к семинару.
международному методическому. Будет много интересного. Мы проводим его в рамках, прежде всего, проекта 500+, и для школ с низкими образовательными результатами, но будем рады участию всех образовательных организаций и, конечно, вас, специалистов Управления образованием муниципалитетов республики, чтобы вы могли и поделиться опытом, да, и для того, чтобы вы могли принять для себя какие-то новые технологии работы, связанные как раз с повышением качества образования. Так, коллеги, вот в первой ссылочке, это ссылка непосредственно на сам сайт Международного методического семинара. Там вы можете зарегистрироваться на те площадки, которые вас заинтересуют. И особо обращаю внимание, да, на площадку 20 мая, которая будет посвящена созданию муниципальной инфраструктуры, повышению качества образования. В 14:00 эта площадка начнет работу. Так, коллеги, кто-то из вас уже зарегистрировался на мероприятие международного семинара? В чате можете ответить. Так, еще вопрос у нас. Огласите участников чего, Надежда? Ваш вопрос о вкладочке «Вопросы». Так, вопрос от Елены Концевич. Управленческий цикл за прошедший учебный год нужно будет представлять или сразу работаем на новый учебный год? Ну, вот здесь, конечно, тоже вопрос несколько спорный. Нам надо показать, как мы все-таки с вами работаем над тем, чтобы реализовать полный управленческий цикл. Да? Поэтому в прошлом году были рекомендации по тому, чтобы мы могли прикреплять документы за прошедшие 3 года. В этом году таких жестких рекомендаций по временному периоду нет. Но мы считаем, что все-таки, чтобы вы могли продемонстрировать все компоненты управленческого цикла, да, нужно показать документы не за 2021 год, а хотя бы вот начиная с 2020, может быть, за 2019 год. То есть когда вы начали работу по реализации этого управленческого цикла. Так, коллеги, есть ли еще вопросы? Итак, наши с вами ближайшие задачи будут. На местах вам необходимо определить муниципальных организаторов, то есть тех людей, которые непосредственно будут заполнять формы, которые мы направим мониторинговые, куда они будут заносить ссылки на те документы, которые вы разместите либо в открытом доступе на сайте Управления образования, либо в закрытом доступе, но дадите возможность просмотреть эти документы для наших региональных экспертов. В ближайшее время будет направлен приказ Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми. Там будет форма для сбора данных об организаторах муниципальных. Но сейчас уже обращаю ваше внимание, да, что необходимо будет указать личную электронную почту, не почту управления образованием, потому что на этой почте все документы могут затеряться, не дойти до адресата, а там бывает еще и информация такого конфиденциального характера, поэтому обязательно личную электронную почту указываем, ту, в которую вы можете зайти, пароль от которой помните. И телефоны, не только рабочие, но и желательно мобильные, чтобы мы могли вас найти и связаться в случае крайней необходимости. Уже сейчас вы можете приступить к анализу тех документов, которые у вас имеются. Методику мы вам направим, критерии оценки мы вам направим. И, конечно, принять участие в серии семинаров по конкретным направлениям оценки.
Если у вас будут появляться вопросы, вы можете свои вопросы также направлять нам, можете непосредственно мне направлять, либо на официальную почту института. Наверняка адрес вам всем известен. Ну, сейчас еще раз его поставлю в чате. Электронная почта института и моя рабочая электронная почта, на которую я отвечаю. Коллеги, обращаю внимание, что на следующей неделе я буду в отпуске, но тем не менее почту я просматриваю. И если вдруг будут появляться какие-то срочные вопросы, вы можете обращаться. А 20 мая всех ждем на нашей информационной сессии создания муниципальной инфраструктуры поддержки школ с низкими результатами обучения и школ, функционирующих в неблагоприятных социальных условиях в рамках международного методического семинара «Эффективный учитель для эффективной школы». Коллеги, есть ли у вас еще вопросы? Можете их задать. Можете как-то прореагировать, насколько полезна была та информация, которую мы сегодня представили. Все ли понятно? Так, самое главное, да, что все муниципалитеты будут принимать участие в оценке. В каждом муниципалитете должны быть назначены муниципальные организаторы, с которыми непосредственно мы будем выстраивать взаимодействие. И каждый муниципалитет должен будет заполнить те формы, которые мы направим для размещения там ссылок на документы по каждому из показателей, по 8 направлениям. И чтобы успешно справиться с этой работой, мы для вас проведем серию обучающих семинаров, постараемся разъяснить, что и где должно быть представлено, и вам необходимо будет в этих семинарах принять участие. Коллеги, дайте, пожалуйста, какую-то обратную связь. Или вы все так глубоко задумались? — 25 участников у нас на данный момент присутствуют. Вопросы задали только 3 человека. Так, хорошо. Все понятно, спасибо. Угу. Ждем методических рекомендаций, затем семинаров. Да, конечно. Угу. Если у вас будут какие-то предложения еще по тематике семинаров, можете нам тоже их направлять. Может быть, какие-то конкретные вопросы, которые вам бы хотелось рассмотреть. То есть каждый семинар у нас будет посвящен одному из направлений оценки механизмов управления качеством образования. Да, период летних отпусков. Угу. Несколько кандидатур можно предлагать. Главное, чтобы между ними было выстроено взаимодействие. В прошлом году у нас в одном муниципалитете возникла очень серьезная проблема. Один человек начал делать, что-то сделал. Формы были направлены непосредственно в ФИОКа. Человек форму заполнил, но оставил ее на своем компьютере, никому не передал. И другому человеку буквально уже в последние дни перед окончанием процедуры пришлось заново всю работу выполнять. Поэтому, пожалуйста, у себя в муниципалитете отрегулируйте. Так, мониторинг будет взамен ежегодного традиционного. Надежда, я не совсем понимаю, о каком ежегодном традиционном мониторинге вы говорите, но этот мониторинг будет постоянным, по крайней мере, в ближайшие годы будет. Хорошо бы рассмотреть показатели оценки качества образования эффективны. Да, это было бы хорошо. Ну, можно попробовать в интернете поискать
мониторинг образования. Ну, скорее всего, эти два процесса будут параллельно идти. Здесь мы с вами говорим о мониторинге механизмов управления качеством образования. Да? То есть содержание, оно несколько разное. Да. Угу. Это Евелина Олеговна говорит о том, что да, мониторинг системы образования совсем другая штука. Возможно, даже более понятная, да? Нежели то, чем мы с вами будем заниматься этим летом. И не только этим. В прошлом году регионы тоже писали свои предложения, чтобы передвинуть сроки проведения этой процедуры, но, как мы видим, федерация не пошла на уступки, и все равно летом это все проводит. Поэтому, коллеги, пожалуйста, уже сейчас определитесь, кто будет у вас муниципальными организаторами. Как я уже сказала, может быть не один человек, может быть несколько. Главное, чтобы они поработали. Да, в шоке от количества работы, конечно, да, работы много, особенно если ранее в муниципалитете подобная работа не организовывалась. Да, коллеги, обращаю внимание, что очень много работы будет связано именно с таким техническим аспектом. Документы должны быть размещены где-то. Да? То есть либо это должен быть сайт управления образования, документы, которые можно в открытом доступе выставить, либо можно использовать какое-то облачное хранилище, может быть Яндекс.Диск, да, может быть Google Диск, может быть облако в Майле, но ссылочки вы должны будете представить таким образом, чтобы эксперт мог документ просмотреть, да, то есть настроить доступ к этим документам. Либо, может быть, у вас какая-то скрытая страница будет на вашем сайте, на которой вы все это представите. Она будет доступна для просмотра только вот тем людям, кому вы доступ откроете. Тоже как вариант может быть технический. Угу. Так, вопросов у нас больше пока не появляется. Пришлете ли все презентации? Да, конечно, пришлем. Пришлем и методические рекомендации, и критерии оценивания, они в отдельном файле представлены, и перечень тех методических мероприятий, которые мы будем проводить, методических семинаров, тоже вам обязательно всем направим в муниципалитеты. Угу. Так, коллеги, есть ли еще вопросы? Так, в этом году в образовательных организациях тоже будет проводиться анкетирование 3 человека от образовательной организации. Евелина Олеговна, пока на этот счет у нас нет никаких данных, но все возможно. От федерации всего можно ожидать. Может быть, будет и анкетирование. Поэтому нужно быть ко всему готовым. В прошлом году у нас было анкетирование руководителей образовательных организаций, анкетирование учителей, анкетирование заместителей руководителей образовательных организаций. Затем результаты этого анкетирования были сопоставлены с результатами оценки. Да, письмо Рособорнадзора, конечно, направим обязательно. Вместе с той методикой, которой это письмо, которая этим письмом была направлена. Так, коллеги, еще вопросы. 23 человека у нас на данный момент в участниках числятся и не уходят, и вопросы не задают. Возникает вопрос, слышат ли они нас, либо уже отошли от компьютера. Да, действительно, Евелина Олеговна, присоединяемся к вашему пожеланию. Всем нам удачи, всем нам терпения. И в этом году мы с вами должны пройти эту оценку муниципальных механизмов таким образом, чтобы могли показать, что действительно работа у нас ведется, а работа у вас, я понимаю, что ведется, надо просто ее грамотно представить, да, что да, действительно, мы эту работу проводим, что все у нас задокументировано, все документы у нас в порядке, и все мы демонстрируем. Так, коллеги, ну, если больше вопросов у вас пока нет, то на этом мы будем нашу информационную сессию завершать.
Жду ваших вопросов на почту. Так, и сейчас, коллеги, я вам открою доступ к данной презентации. Вы сможете ее скачать. Дополнительные материалы, методику мы вам направим. Так, коллеги, посмотрите, я открыла доступ к презентации. По стрелочке вы можете ее скачать. Попробуйте, пожалуйста, и в чате напишите, удалось это сделать или нет. Скачивается очень хорошо. То есть это вот материал, с которым вы можете работать. Угу. Даже Александр Викторович смог скачать. Замечательно. То есть, коллеги, мы параллельно тоже в институте работаем над тем, чтобы показать, как мы реализуем региональные, республиканские механизмы оценки качества образования. Да, направления те же самые, как я уже говорила. У вас вот оценка муниципальных механизмов, мы осуществляем оценку региональных механизмов, представляем аналогичные документы по каждому из 8 направлений. Итак, коллеги, всем спасибо за участие. Ждем вас всех обязательно завтра, послезавтра, 21 мая на мероприятиях Международного методического семинара «Эффективный учитель для эффективной школы». Мероприятия начинаются с 13 часов. Обязательно, коллеги, проверьте, чтобы ваши образовательные организации, которые являются участниками проекта 500+, зарегистрировались на данный семинар. И также те школы с низкими результатами, которые вошли в список Рособорнадзора. Пожалуйста, проконтролируйте, чтобы они тоже обязательно на наш семинар зарегистрировались, потому что это мероприятие входит в дорожную карту по проекту 500+ в нашей республике. И хочу сказать, что завтра на одной из информационных сессий у нас будет присутствовать заместитель директора Федерального института оценки и качества образования, который курирует проект 500+ в Российской Федерации, Илья Сергеевич Денисенко. Поэтому мы должны показать, что действительно нас много, что мы все активно участвуем в процессах повышения качества образования, особенно в школах с низкими образовательными результатами. Так, коллеги, на этом мы завершаем нашу сегодняшнюю работу. Ждем ваших отзывов и вашего активного участия в методических мероприятиях. Документы мы вам всем направим. Приказ в ближайшее время, мы надеемся, выйдет и тоже обязательно будет вам направлен. До свидания.